Алиса может устанавливать таймеры и будильники по запросу пользователя. Что касается таймера, очень удобная функция, пока готовишь. А вот будильник – это ошибка века. Ведь еще никогда не было возможности его настолько просто выключить. Для этого даже не надо ничего делать. Просто попросить колонку голосом выключить будильник. Но для засони, как я, имеется небольшой лайфхак. После установки будильника можно физически отключить микрофон перед сном, чтобы утром уж наверняка проснуться, так как голосом мы уже просто так будильник не выключим.